Всем привет, мои дорогие зрители и подписчики! С вами я Гарфилд, и сегодня у нас на обзоре КамАЗ К44108Е. Э, Автором является Янсон. А, вот такие вот три КамАЗика у нас есть. А, с пятью осями есть, также два с четырьмя осями. А, но про те два мы поговорим немножко позже, чем они отличаются от вот этого. А, так, давайте запустим двигатель. Так, вот такие звуки у нас от стандартного Камазика. А, ну и давайте будем смотреть аддоны. Я наверное заглушу двигатель пока что. А, так, и будем смотреть аддоны. Аддоны у нас здесь достаточно, и будем начинать. Первым аддоном у нас идет Кереш, позволяет возить два очка э, э, загрузки. Ладно, давайте запустим. Я не, не смогу вам показать функции. А функции у нас здесь э, 5. А, можно открыть задний борт, можно открыть э, правый э, передний фронт, правый задний борт, левый э, передний и левый задний. А, вот замечаний к этому аддону не было, если бы э, анимации были немного поплавнее. Дальше у нас идет цистерна, у нас 1200 литров. Вот такая вот цистерна, все стандарт. Это стандартная цистерна, а этот кареджи мы уже видели. Так, вот такие вот там детали лежат. Так, ну и давайте будем дальше идти. А, так. Дальше у нас идут маркерс. Э, мигалки, кстати, свои. Вот такие вот мигалочки у нас идут. Классные мигалки. Я пожалуй снимать не буду. Дальше у нас идет Space Wheels на 100 ремонтных очков. Такое колесико у нас идет. Дальше у нас идет repair parts. 1000 ремонтных очков. Анимирован флюгер. Мы с этим аддоном поедем. Я про него позже чуть-чуть еще раз скажу. А дальше у нас идет а, гараж парц 2 очка гаража. Вот такой вот тентованный а, тентованный carriage, тентованный carriage а, а, Правда, текстурки я бы сделал получше, если честно. Ну а так, а, прицепчик не, а, неплохой. Аддон неплохой. Так, дальше у нас идет бортовой прицеп но по идее это стандарт если я не ошибаюсь давайте поставим посмотрим так это у нас стандарт это тоже стандарт так это тоже стандарт так я пожалуй сейчас установлю его на гараж парк и немного отъеду чтобы отъехать на вот этих машинах так давайте Подъедем немного. Так, и сейчас будем рассказывать, чем отличаются наши вот эти две машины. Ну по аддонам у нас все те же аддоны, но самое большое отличие вот в этой машине. Во-первых, у нас здесь переделан бампер, колеса в стандарте стоят другие. Я на той машине покажу вам еще и колеса. Они у всех одинаковые. Вот следующие. Так. И у нас здесь добавляется аддон, если установить markers и можно будет установить workers, Веркер на 1500 ремонтных очков. А у него есть функционал. Давайте запустим двигатель. Я сейчас немного отъеду. Поворачиваются у нас две оси. Если кто не заметил на вот этих машинах. Так, и будем см смотреть функции. Функции у нас достаточно на этом аддоне. Так, я, пожалуй, вот так вот как-то сделаю. Так, первый движение у нас есть стрелы и движение на R она двигается вниз. Вот можно вот так вот даже сложить. На T она выдвигается вверх максимально. Так, поднять приступа. Это у нас вот эта э, штука выдвигается вниз. На T вниз на R вверх. Значит, давайте поднимем ее на максимально. Так, дальше у нас идут up, down, right. Так, на R она опускается, на T поднимается. Так, дальше у нас идет Front Real Race. Можно ее выдвигать и задвигать. На Т она выдвигается. И на R она задвигается. Но теоретически все по движениям. И есть также действия. Вот такие вот опоры выдвигаются. Сделано нормально. Сделано классно даже. Даже не нормально, а классно. А... Так, давайте я сейчас быстро пробегусь. Еще по дончикам может что-то появилось может что-то не было так пока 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 эээ. так эээ. нет в этом ничего нового нету так, и в этом же ээ, и вот в этой машине тоже четырехосный тоже есть это эээ, этот же аддон Эта машина на нее можно устанавливать как и те аддоны, так и вот этот аддон. Ну, теоретически на эти обе машины можно все аддоны устанавливать, кроме, э, кроме той первой. Так, и давайте я вам покажу колеса. Колеса на всех машинах м, одинаковые. Так, вот там вот стандартная резина, вон, та, вот такая вот. На этой машине такая же резина, как на той. И буду показывать, что... Первая резина это стандарт, вот такая вот протектор не суровый. Дальше у нас идет Эрок, вот такие вот широкие колеса. Я, пожалуй, немного отъеду. Дальше у нас идет э, еще одна, еще один тип резины IDP 284. Вот такие вот колеса, ну не очень внушающие смотрятся вот эти колеса. А, также у нас есть вид из кабины, он одинаковый у всех. Руль не крутятся. Давайте я еще раз проверю даже. А, так, функционал у нас тот же. И здесь кабина. Ну чуть-чуть другой руль в этой кабине. Вот он идет таким вот стареньким рулем. Ну и давайте приступим к ходовым испытаниям. Все же. Так изначально у нас в этой машине э, влазит 500 литров топлива. Э, и можно нанести максимально 800 пунктов урона. Что есть очень хорошо. Также именно на вот этой модельке а, есть поворачивающаяся задняя ось. А у тех двоих нету такой оси. Колеса намокают. Это отлично. Вот про этот плюер я вам хотел уже сказать давненько. Еще с начала обзора он, вот вы можете последить за ним, он будет поворачиваться по ходу, ну, в какую-то одну сторону и будет в ней, в ней зависать. Так, воду мы намокли отлично, и давайте в грязь. В грязи мы достаточно неплохо проходим ее, колеса уже все запачкались. Ведущий у нас задний привод, мы уже все запачкались. Колеса пачкаются, машина пачкается отлично. Опасный уровень воды мы проедем, проверим на большой воде, а точнее на озере, это в другом конце карты, поэтому будет в самом конце обзора. Этот обзор должен был выйти вообще еще вчера, но так как я не успел его смонтировать, то выйдет он сегодня и может быть еще сегодня еще одно будет видео. Так, нажимаю ручник. Ручник отлично останавливает нашу машину. И давайте я переоборудую ее сразу. Так, давайте оборудуем нашу машину и поедем на лесоповал. И будем смотреть от груза. У нас один груз всего лишь. Давайте загрузим. Несет он 4 очка загрузки и несет в себе вот такие вот коробки. Давайте доставим груз на пилораму. Получается за две ходки вы, см... вы спокойно сможете наполнить пилораму. Кстати, борт при старте, если вы не заметили. Он анимируем. Вот они вот болтаются при старте. Как вы видите. Так, давайте разгрузимся и будем отправляться на тест цветотехники. Так, и будем тестировать цветотехнику. Мы с э, вот этим аддоном. Так, сейчас проедемся немного дальше. Вот на вот это место. Включаем ночь. В кабине у нас ничего не горит. Э, изначально у нас горит пароискатель. По включению ночью он включается, ходовые огни тоже включаются по настанию ночи. пары светятся постоянно. Также горят повторители. Сзади у нас габариты есть. И также горят вот эти габариты тоже. А это ходовые огни тоже горят. И давайте включим H. Включается дальний свет, достаточно яркий. Да. Давайте д... посмотрим на заднюю свет. Технику. Так, стопы есть, задний ход тоже есть. Выключаем H. Кстати, и ближний свет тоже не... достаточно далеко бьет. Так, давайте проверять скорость. Скорость у нас. Ну, думаю, будет небольшая но проверить надо так вот мы уже едем 28 километров в час в данный момент уже 31 так 35 36 36 есть 39 37 километров в час видел так вот нанесли мы немного урона Давайте посмотрим на повреждения. Повреждения достаточно хорошие, как на игру Spentires. Еще чуть-чуть нанесли урона. Так, и давайте проверим на повышенной передаче у нас. Можно ли стартануть с нее. Так, Тортануть э, с повышенной вам не удастся. Так. Машина сразу же заглохнет. Так, включаем повышенную. Так, на повышенной мы уже едем. Ну, я вроде видел 17 даже. Сейчас, 36,8, 36,9, 16,9. Вот было, извиняюсь, не, не точно сказал. А, ну, будет ли 17? Нет. Ну, приближенная к 17 скорость. Я думаю, еще бы чуть-чуть и точно бы выжили 17. М -м, так, давайте я сейчас сразу же поеду на э, воду. Глубокую воду. М -м, и там... Ну туда ехать в основном недолго. Давайте я туда поболтаться. А, сегодня будет выпуск о том, как о том, как сделать течение в правильную сторону, в которую вам надо на речках. Также сегодня опять поработаем над картой. Выпуск этот сегодняшний будет минут на 20, я думаю. Выйдет он чуть позже. Так, и грязь. И очередная грязь у нас. Вот. Как вы видите, флюгер у нас поворачивается. Как вы видите. и я сразу еду на пологий спуск в воду чтобы нам было удобнее съехать так давайте задом немного сдадим и давайте ехать в воду Где бы нам пос поставить камеру? О, вот так вот это поставлено, наверное. Так, опасный мне уровень воды у нас настигается на уровне вот этого шноркеля. У нас на этой машине, да, есть шноркель, вот он, вот он, черненький вот этот, вот это у нас шноркель. Опасный воды уже бьет нас, поэтому я, пожалуй, буду выезжать из воды. Ну, по э, наводнению вы точно сможете проехать на этой машине. Что достаточно хорошо будет. Но я, наверное, буду заканчивать. На вот этом месте сейчас сюда встану немного. А на этом все. Всем спасибо за просмотр. С вами был, как всегда, Гарпл. Не забывайте переходить по ссылочкам в описании под видео. Там вы найдете мой мой второй канал и Джина канал. На них вы можете подписаться. Джин снимает неплохие видео по CSGO. Кому интересно, можете перейти по ссылочке посмотреть. Ну а на этом все. С нами у меня на обзоре был КАМАЗ. И на... И всем до встречи. Всем пока-пока.